Всем привет! Хочу показать вам, мы сегодня с мужем купили вот такой вот пылесос моющий 3 в 1. Он не только пылесосит, он моет, значит, пылесосит и высушивает пол. Это фирма Веледа, это очень известная в Германии фирма. Она уже на рынке много лет. Это были ведра, всякие моющие тряпочки. Но вот сейчас вот такие пылесосы стали выходить. Очень хороший у него тест 1,4. Тест-магазин Веледа пишет 92,3% из 100 одобрено. Sehr gut, очень хорошо. Потому что есть просто хорошо пишут. И сейчас вот мы купили сегодня, и как бы на коробке написано сейчас 60 дней. Можем мы тестировать этот пылесос в течение 60 дней, то есть 2 месяца. Если с ним ничего не случится, если все понравится, мы можем его себе оставить. Если нет, 100% возвращение денег назад. Кто купил с 1.06 по 30 сентября 2020 года. Здесь написано, как это будет происходить. Так, возврат, если что. Ну, я надеюсь, мне понравится он в применении. Значит, вот, значит, пылесосит он. Там и моет, и высушивает одновременно, даже я так поняла. Потому что, видать, у него 2 отделения, куда он пылесосит. У него один вот этот вот бокс, и вода в этом. И сушит он воздухом, я так понимаю, откуда-то. Значит, здесь у него колесики. Воздух, видать, выходит отсюда, наверное, зада. Я не знаю. Это надо будет смотреть. Русского языка нет. Да, вот по-немецки написано. Шаг 2. Моет и сушит. Первый шаг. Значит, первый шаг. Он пылесосит и моет. И второй шаг. Он повторно моет и плюс сушит. У него есть таймер. Можно экономить время. Да, вот по-немецки написано D, это Германия, Deutschland. 2 в 1, экономит время, spart Zeit написано. Так, для всех видов покрытий. Für alle Hartböden geeignet написано. То есть для всех видов покрытия полов. Ламинат, плитка, в общем, все, что хотите. Ну, твердых, не тепихов, не ковровых покрытий. Так что вот такая покупка у нас сегодня. Причем мы купили его по скидке. Это не реклама этого продукта, сразу говорю. Просто показываю нашу покупку сегодня.